Куда бы ты или ты бы I think I'm my mind. It's like in play. Перекус за 40 гривенчик подписывайся сейчас же Чесночок берем обязательно Молочко к чесночку обязательно И зеленую кока-колу Идем на кассу, точнее едем Выкладываем товар потратили сколько 42 гривны 57 копеек перекус за 10 гривен чек приятного просмотра берем конечно кетчуп кетчуп и все только кетчуп идем на кассу просто идем оплачиваем товар и ровно получилось десяточка ребята подпишись друг ты меня уважаешь я тебя уважаю друзья сельпо прикольная акция на бонжур есть классичный из малынка я взял себе из малинку. И вышло только 50 гривен. Не ждите дела, сам делай дела. И бонжур, друзья, бонжур. В очереди в Сильпо. Друзья, знаете, что за фрукт? Внутри такой какой-то черный. Не знаю, будем пробовать. Похоже на апельсин, может это какой Сорт апельсина. Пробуем, вкусно. Сладненький, сладненький. Вкусный. Перекус вкусный 35 гривенчик, приятного перегляду. Берем йогурт великий, берем смузи дуже смачний, оплачуй и вытраты 4.30. Підписуйся на меня, друг. Распаковка, пайка. Чек. Олія. Гречка. Кофе. Полетний папир Дві банки тушонки. Рис. Кукуруза. Сахар. Цукор. Овсянка. Мука. Трючковые фасоль, пшеничная каша, макарон, стиральный порошок. Дякую за паёк. Те, кто любит изюм, не поймут прикол. Отрезаешь кусочек, а там будто бы весь изюм мира, и ты пытаешься его оттуда выковырять. Подписывайся на мой тикток.

Друзья думают, что я им, бродяги, что я им с такого вида. Напишите в комментариях, что это такое за каша малаша. Перекус на 70 гривенчик, приятного просмотра, берем пепси берем чай, берем батончик или он, идем на кашу с нашей большой компанией, идем оплачиваем наши товар и получилось 687 гривен. Подпишись на меня, друг, пожалуйста, все просят. Друзья, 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 на я это бы куплю, на Спорим, кто будет покупать перекус на 80 гривен. Так, Димка проиграл, берет Кока-Колу, творог, Два мороженого мне и себе. Идем на кассу с ним. Так, ложим товар. Димыч плачет карточкой и потратил 80 гривен, 70 копеек. Подписывайся, дружище. <music> за 90 гривен чек. Приятного просмотра. Берем сосиски. Берем Кока-Колу. Берем кетчуп. Идем на кассу. Идем, идем. Сразу оплачиваем наш товар. И получилось 89-20 копеек. Подпишись, друг. Бодя, як тебе новый логотип Пепси. новый. Фруктовый перекус с другом за 66 гривен чек. Берем апельсинчики, лимончики, бананчики. Стоим на кассе. Подписывайся на мой тикток, потратили все деньги. Друзья, всем привет, перекус на 60 гривен чек. Берем два жичка украинские, две колы великие, морозово и оплач и вытратив 158 гривен. Подписывайтесь на друг Морозу очень смачно.